часов, и мы вас приветствовать вновь и дальше путешествуем по интереснейшим местам и знакомимся с невероятными людьми. И у нас из новостей дизайнерские окна, производящие электроэнергию. Як выглядают секретные спальни на летаку Боинг. Перчатки, позволяющие потрогать, пощупать практически виртуальную реальность. Ну а також питание от Лавика, вы очень легко будете відповідати. И мы знакомим два переможца, которые будут забрать червоную чашку и запас кави. И при этом они не будут делиться, потому что каждому по своєму подарунку. Ну, а просто зараз будемо досліджувати наступні наші новини, які стосуються секретных... Секретных мест и спален в Боингах. Представьте себе. Итак, если вам кажется, что стон, сон стюартов и стюардесс – это миф, это люди исключительно заряженные батареями солнечными, которые никогда-никогда не садятся, вы ошибаетесь. Они такие же люди, как и мы с вами. И Боинги, э, в Боинге под номером 777, а также в 887, который летает на дальние расстояния и часовой рейс состоит там около 18 часов, стюарты и стюардессы могут, так сказать, прилечь в прямом смысле этого слова потому что у них есть секретные спальни для экипажа выглядят они очень интересно вы сейчас можете даже наблюдать за этим значит за дверью с надписью только для экипажа есть лестница которая ведет к маленьким крошечным спальням для дюймовочек. вот и в общем то вот спальни боинга 770 87 тут много мест здесь лячно. но раптом все идут спаты а ты такой себе летаешь нет смотри у них есть и ремонт безопасности и они действительно пристегиваются для того, чтобы турбулентность не испытывать на своем теле. А ми летимо далі час розірвати шаблон новий бомбічно кокосовий НС-кафе 3 в 1 представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних IT-проєктів у стартап-шоу на М1. Слушай, Санько, а правда, що можна з пощупати віртуальну реальність? Так це зробить. <сум> <сум> ну, справді, давним давно це можна було робити різними технологіями. Ось, наприклад, хлопці, студенти з університету Райс, вони займаються розробкою рухавичок, які мають назву Hands Omni. Отже, як все це відбувається? Ви Торкавишко. Там так. якраз на пальцях спеціальні резервуари, які так. закачуються повітрям. І коли, наприклад, ви торкаєтеся кулька, яка знаходиться у віртуальному просторі. У ага. ці, так би мовити, резервуали поступає повітря, і таким чином ви можете її відчути. А потім у майбутньому ще це будуть спеціальні вібрації, таке інше коротше розвивається, і мені здається, що скоро віртуальність буде з реальністю повністю зсувати в бік кутку. Неужелі скоро віртуальні об'ятція будуть доступні для нас, і ми даже не хотим выходить ну, из нашего Ну, так пригадай как раз прогнозы да. фахивцов, которые говорят, что в будущем можно будет буду общаться с интеллектом, штучным интеллектом, и даже пригласить на встречу. Ну, слушай, по-моему, это полностью деструктивно. А вот я думаю, что э, полезно делать нечто для природы, для нашей экосистемы. Именно mm -hmm. так же считает проект Current Window, который создан голландским дизайнером по имени Мариан Ван Обель. Девушка, mm -hmm. сумасшедшая, интересная арт-художница, продемонстрировала впервые э, витражи, которые производят электроэнергию. Вот именно таким образом, как и фотосинтез, э, делается у растений. Так. Да. То, что в свете, проходят эти кристы, эти генераторы, можно сказать, воно оно и таким чином сбирается на специальном прямаче, USB-порт, который, к, на... кстати, нам подоконнички ну, находится. Девушка Витраж. на самом деле на данный момент, пока я создала исключительно одно витражное окно, но она планирует разрабатывать более масштабные проекты, дабы экономить на солнечной энергии Конкуренто, и перевоплощать можно сказать, ее в электроэнергию. Естественно, это супер смарт. И при этом еще и арт, и артово, и прикольно, и красиво. Но сейчас до еще нее красивая наша рубрика, а самая Викторина! Да, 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 вот. Я, значит, готова сообщить, что подарочки будут отданы лишь только тогда, когда вы правильно отвечаете на вопрос Викторины. А у нас один вопрос, два победителя и много всего вкусного. Вас ждет. Итак, вопрос: как называется умный горшок для комнатных растений, которым можно руководить с помощью смартфона? Первый вариант uh, Plenty, второй вариант eco plenty, или же третий вариант Plan B. Вы, в общем, вы правильно отвечаете, получаете это все и ваши цветы дома будут просто uh, счастливы от того, что вы очень активно их будете поливать, так как наше Но кофе вот, оно снабжает после, вас та, энергией, сама. поймите. Так, а давайте прогадаем еще сегодня в в программе. Мы имели честь пригласить украинских стартаперов, которые основали Andy Watch, а именно Ирина Шляхову и Константин Гулько. Не будем скрывать, что японские механизмы у нас mm -hmm. качественные. Э, собираем мы их здесь. У нас есть специальный человек, который собирает э, весь комплект часов от э, циферблата до э, самого ремешка, mm -hmm. вырезанного нами тоже здесь, в Украине. Кожа здесь куплена и вырезана. и Коробочка здесь вырезана, порезана, склеена. Поэтому мы считаем, что это достойно назвать в Украине. Еще мы со звездами обсуждали, что такое Facebook Surprise. Facebook Surprise. Это как ВКонтакте, когда подарки приходят, так в Фейсбуке тоже, наверное, какие-то подарочки. Вирус в виде сюрприза. Когда у тебя все рушится. Открываешь, это па! и вся страница в Facebook полетела. Вот сюрприз тебе такой. Начисление бонусов в, группу там или в профиль. После гулянок фотографии, на которых тебя отмечают. Новая да. функция в Фейсбуке – дислайкнуть. Я уже давно ее жду. Наверное, не в Facebook. У меня нет в Фейсбуке, нигде, я, я вообще не шарю о чем. -то. Я бачу майбутнее, открываю долонию. Вы бачите, что вот эту линию э, життя. Завтра она будет это тебе, по-перше, стартап-шоу ровно 14, 15, 16, 17. И с новинами, и с гостями, и с клипами, музыкой, не Правда? Ну ладно, ладно, верю тебе. Я значит, гарантую, значит мы вскоре встретимся с вами, и я буду рада видеть снова этого молодого человека. До встречи, стартап шоу, а пока, Бай.